Сьогодні житлово-комунальне господарство, житлово-комунальне обслуговування отримує багато нарікань від городян в той же час. Городяни, залишаючись власниками комунальних підприємств, житлово-комунального господарства, низьким рівнем проплат за ці послуги, зводять на нівець усі зусилля комунальників. Як досягти взаєморозуміння? Далі міркування Лозівчан. Мусор вроде вывозят, так нормально это самое. А вот по очистке тротуаров, вот ты в этом вот сейчас после этого снега вроде ничего так. Снег прошел, и дорожки везде чистые, все убрано, чистенько, молодцы. Претензий нету. Иду, ноги ломаю он вообще. Это 80 год старый кое, ты по такой дороге ходить. Хиба можно? Вы знаете, не всегда довольны. Дороги погані, не всегда расчищают возле домов. В доме грязно это все. За, за, наш счет ремонт делают. Что не, не спросишь, нет ни материала, ничего нет, не допросишь. И все они сразу устанавливают деньги. Им же плохо платят, так они работают. Я там работал в ну, коммунальной что? службе. Доволен. А зарплату я доволен? О, зарплату. до сих пор не отдали зарплату. А -то не платят за коммунальные послания. Ну, не знаю. Это... Может, не, не за что людям платить. Есть такие, что не за что. А есть такие, что Карманы полные ховаются. Ну, дорого же платим за квартиры. Получаем услуги, значит, за них нужно платить. Безусловно, конечно, цены высокие. Я говорю по своим доходам. Но, тем не менее, вот я о своей семье. Пусть я скромно покушаю, но за квартиру у нас всегда по всем услугам заплачено. Поэтому я считаю, что это просто недобросовестные жильцы. Я так думаю. Коммунальные? Ну а как же, конечно, плачу. А кто плачет? Сейчас только пенсионеры платят. Я плачу регулярно. У меня долгов нет. Все в порядке у меня. Я думаю, что пенсионеры платят все. Это люди, которые, может, не работают. Мы не можем сделать ремонт квартиры по той причине, что у нас протекает потолок. С 2008 года это официальная заявка. И поэтому мы перестали платить. Вы платите? Да, конечно, ежемесячно. Конечно, у меня заплатили на все. Как вы оцениваете работу коммунальной? Да, нормально. Нормально, если как бы крыши крылы то там был бы порядок. Да, ну, как сказать, <laughs> так, средняя. И, и, и не хорошо, и не погано. В этом году топят нормально, тепло. Все нормально. Довольно.